Привет, друзья! Вот такие вот красивые у нас два станочка. Конструктивно они абсолютно одинаковые, но в разных цветах. Кому какой цвет понравится больше, пишите в комментариях. Здесь цвет морской волны, а здесь национальный белорусский цвет. Вот такой тоже очень красивый, по-моему, станочек получился. Вот. Ваши отзывы, ваше мнение пишите в комментарии. Видео очень много у нас на канале про этот станок, как он работает, можно посмотреть. А пока всем до свидания, до новых встреч. Все, пока.